снова здравствуйте! Как говорила в прошлом анонсе, этот ролик о воротниках, плоско лежащих под вид отложных. Основные вопросы, на которые будет отвечать этот и последующие ролики о воротниках, потому что в один это, конечно же, все не уместить. Да, все будет очень подробно. Линии кроя воротников. Как их понять? Какова взаимосвязь линий между собой? От чего зависят линии и на что, в свою очередь, они влияют? Как понять линии по изображениям? Предполагаю, что если вы сейчас в очередной раз смотрите ролик о том, как построить воротник и как его понять, предыдущие попытки уложить в голове все по полочкам не увенчались успехом. Надеюсь, эта попытка будет для вас более успешной. А я постараюсь разложить все очень подробно с мельчайшими деталями. Чем криволинейнее срез, тем сложнее строить воротник, не зная правил. Длина линии втачивания воротника должна быть равна линии горловины, если по модели специально не заданы изменения для формообразования. Воротник строится обычно в половину, как и любая выкройка, если он не асимметричный. Вертикальные углы должны быть по центру спинки, если по модели нет особенностей, то и по переду. Вертикальные углы должны сопрягаться в линиях края, горизонтальных совмещений деталей со стойкой, горловиной изделия, чтобы получить прямую линию без углов при симметричном выкраивании обеих половинок воротника. Нужно понимать, каким должен быть воротник, каким вы его запланировали, либо каким он является по модели, со стойкой или без, отрезной или цельнокроенной со всем изделием. Стойка, если есть, она отрезная или цельнокроенная с воротником. Полная по длине воротника стойка или по части воротника. Воротник состоит из двух деталей, по спинке отдельно от переда, или он является одной деталью. Рассмотрев или вообразив воротник, нужно ответить на все эти вопросы. А также, отстоит ли воротник от изделия. В области шеи, в области плеч, по центру воротника прилегает или отстает стойка. Также надо понимать, какова линия втачивания воротника, распашное изделие или нет, углубленная горловина или близкая к базовой. Это все надо рассмотреть, прежде чем задумываться о выкройке воротника. Расширенная горловина или нет, линия горловины близка к прямолинейной или криволинейной. Обычно криволинейность – это необходимость повторения формы шеи. При отступании линии от базовой горловины линия спрямляется. Горловина пиджака, например, почти прямолинейна. Горловина лодочка тоже. Если заранее рассмотреть горловину, рассмотреть воротник подробно, ответив на эти вопросы, то, зная, как формируются эти элементы, получится самостоятельно построить нужную выкройку. По сути, наметанный глаз делает это автоматически, хотя изначально надо оценить все эти моменты. Так, рассмотрев изделие, воротник, ответив на эти вопросы, можно сразу представить план действий и легко представить выкройку. От чего еще зависит воротник? Свойства материалов. Изделия обычно выкраиваются по долевой нити изделия. Воротники же могут иметь в своей структуре разные направления нитей. Это может придавать разную пластичность на участках воротника по спинке, переду. В то же время это можно использовать для придания дополнительно другой формы, не только той, что задается кроем. Можно укреплять прокладочными, дублирующими материалами. Оценка фигуры, а не чертежа. Отличие линий. От линии талии, параллельной полу, до 7-го шейного позвонка расстояние откладывается вверх по вертикали, обозначаемой центром спинки, также являющейся границей ширины выкройки. Замер до точки основания шеи также откладывается вверх по вертикали. От этой же линии талии вверх до точки основания шеи, на стыке шеи и плеча расстояние обычно большее, так как огибается объемная часть плеча. Позвоночнику уже обычно до 7-го шейного позвонка нет объемов, если только не очень сутулая спина. Повторюсь, чертеж – это не отражение формы тела человека. Это набор отрезков нужных длин, находящихся друг от друга на определенном расстоянии и под определенным углом.
Потому не стоит искать в чертеже схожесть внешнюю с телом. Там можно только считать цифровые данные, сопоставляя которые можно самим с помощью исключительно своего воображения представить фигуру человека. Это как таблица. Она дает данные, а понимать, что они из себя представляют в совокупности, возможно только воображением и опытом. Линия основания шеи округлая, потому точку 7-го шейного позвонка и точку основания шеи соединяют округлой линией. На участке плоскости спины она более прямолинейная, что также отражается на чертеже. Таким образом, получается привычный чертеж линии горловины спинки. Но если посмотреть на тело человека, мы не увидим, чтобы точки находились на таком расстоянии по вертикали. Потому и сложно представить будущую форму выкройки воротника. Если вспомнить, как выглядит эта часть тела на самом деле, становится проще представить себе ту же простую стойку вокруг шеи. Предлагаю держать в голове образ реального данного участка тела, думая о выкройке, а не чертеж. Чертеж нужен только для графического нанесения линий, цифр, замеров, а выкройку лучше представить себе на основе реального образа тела. Следующий момент – это метод создания воротника. Макетный. Думаю, все понимают, что это. Формование. Частичное с помощью средних слоев тканей, укрепленных формованием, закрепленных ручными стежками. ВТО. Конструктивные линии. Совмещение всех методов. Нужно со временем стараться освоить все методы. Только с помощью использования ВТО возможно более плавные и мягкие линии, уменьшение швов, выточек, расширение конструктивных возможностей, особенно для более плотных тканей на пиджаках, жакетах, верхней одежде. Ткань, как и бумага, изначально как плоский жесткий лист, проявляющий натяжение, заломы, складки при малейшем отклонении от прямых линий. Не использовать формационные возможности ткани – усложнение задач конструирования. Не всегда даже исполнимых в приемлемом варианте, а также это ухудшение внешнего вида. Даже трикотажные материалы, как рибана, кашкарсе, для отделки горловины футболки рекомендуется для отличного внешнего вида, хорошего прилегания, уменьшения складок по верхнему сгибу, изначально формовать на подушечке для ВТО, придавая круглую форму изначально прямоугольному отрезку, при том, что это податливый к растяжению трикотаж. Итак, давайте для начала разберем варианты, как можно конструктивно создавать воротники. Какие приемы кроя за какие линии формы отвечают. На канале уже есть ролики о формообразовании, в частности, о расширении, сужении, драпировках. Поэтому есть линии, полностью повторяющие друг друга. Например, взять два листа бумаги, положив один на один, получим полное соприкосновение поверхностей. Если мы на обоих листах одновременно сделаем какой-то круглый надрез, они все так же продолжат быть идентичными друг другу по форме. Потому, чтобы получить отложной плоско лежащий воротник, надо полностью повторить в поверхности воротника форму верха изделия, начиная от горловины в сторону проймы. В связи с тем, что начертить на бумаге достаточно проблематично все изгибы основы изделия, данный тип воротников строится на выкройке изделия, обрисовывая поверхность после совмещения плечевых швов. Но так как плоско лежащий воротник – это именно плоскость, то форма изделия, которая проявляется после стачивания выточек нагрудных, плечевых, совмещения плечевых швов, не могут быть в ней отражены. Нужна небольшая хитрость. Все зависит от того, насколько широкий отлет воротника, на каком расстоянии от горловины проходит параллельная внешняя линия края воротника. Чем он шире, тем больше отклоняется плечо по горизонтали от начальной высоты в точке основания шеи. Тем больше оказывается расстояние между воротником и изначальной плоскостью. То есть он оказывается значительно больше, длиннее его крайняя линия. Он тем самым отстает своей поверхностью от изделия. Если перед обрисовкой воротника по выкройке плечевой шов в конце, где он пересекается с проймой, сознательно свести больше, чем надо, примерно на 1,5 см, наложить края друг на друга, перекрывая, воротник получится со стороны отлета меньше, но меньше, чем плоский, но ближе по размеру к изделию. Потому после обычного стачивания плечевого шва при существующем наклоне плеча длина отлета воротника будет ближе к длине поверхности изделия, в том месте, где располагается воротник.
Эти изменения никак не влияют на длину линии втачивания воротника в горловину, только на линию отлета. Отложив от линии горловины предполагаемую ширину воротника по поверхности изделия, можно найти ту длину линии, которая должна быть минимальной для длины воротника. Так, плоская форма достигается также за счет того, что не только длина, но и форма линий втачивания в горловину полностью совпадают. Получается, как второй слой изделия. И именно из-за того, что воротник не производит никаких дополнительных функций, кроме декоративных, его часто называют детским. Он не удлиняет зрительно шею, например, для определенного типа фигур. По сути, это все, что нужно знать о плоско лежащих воротниках. Все остальное, так или иначе, касается вариантов со стойками и правил оформления внешних краев. Округло, углом. Одно напоминание. Когда плосколежащий воротник притачивается в своем изначальном виде, заметным становится шов. Чтобы этого избежать, создается небольшая стойка. Она не очевидна, смотрится как небольшой перекат, просто перекрывающий прямой обзор шва. Дальнейшие действия не сложны, но уже больше к следующим моментам разбора кроя относятся. Пока скажу только, что для оформления стойки нужно выпрямить скругление линии втачивания воротника. И надо решить, насколько открыта горловина, где нужно делать стойку. По всему периметру втачивания воротника, по низу, ближе к центру переда или только от центра переда до плечевого шва. Где будет заметен из-за открытия горловины шов втачивания, который и будет закрыт стойкой. Самое простое – это стойка по всей длине горловины. Высота воротника продлевается в сторону плеча, до центра по спинке на желаемую высоту стойки. Высота стойки цельнокроенная с плоско лежащим воротником. Для скрытия шва делается в двойном размере, зависящем от плотности и толщины материала. Обычно это от 5 до 15 мм. Популярной является выкройка, часто используемая вместо полностью плосколежащих воротников. Это выкройка, когда край втачивания по переду отводится от криволинейности в сторону отлета. О том, что это за выкройка и почему так строится, позже. Начинает действовать принцип конического расширения или сужения внешнего края воротника. Можно сантиметровой лентой проложить новую длину внешнего и внутреннего краев, чтобы не использовать вариант ножниц и скотча. За счет чего образуется все же вертикальный перекат ткани. Вспомним снова окружность. По центру, пускай это шея. От нее в сторону расходятся окружности. Чем дальше от центра, тем больше они по длине. Следовательно, в сторону проймы от горловины окружность должна быть длиннее. Но мы сначала скроили воротник, часть окружности на плоскости. Потом сознательно уменьшили именно плоскость воротника, в то время как само изделие с горловиной осталось тем же. Если ткань воротника и изделия одной плотности, то у изделия есть еще слой той же плотности, называемый обтачка. Наверное, изделие с одной плотностью, но с большим количеством слоев, имеет большее сопротивление, потому искажает воротник в свою сторону. Так, более прямолинейный срез воротника стремится округлиться под действием округлой линии горловины. Дальнейшие параллельные области воротника недостаточны для того, чтобы в спокойном плоском варианте параллельно накрыть вторым слоем изделия. Потому, пока ширина воротника не достигнет достаточной ширины для покрытия без искажений поверхности изделия, воротник стремится поставить вертикально ту часть воротника, которая находится до того момента. То есть, если воротник не может спокойно расположиться, не испытывая каких-то натяжений от основного изделия, он будет группироваться складками или натягиваться поперечными складками, не соответствуя своей ширины и ширины изделия. Тут можно упомянуть об обычной стойке. Это прямоугольник. Его горизонтальные стороны, естественно, равны. Потому накрыть собой большую поверхность, чем место, где стойка втачена, он не может. Потому и не отпадает в сторону плеч. В сторону горловины он может опасть, собравшись складками, раз там меньшей поверхности по ширине, чем стойка. Если горловина достаточно базовая по глубине, ширине, воротник опадет на шею,
Потому предполагается, чтобы стойка не опадала, укрепление стойки изнутри для жесткости. И именно поэтому мне предполагается такая стойка очень высокой. Возвращаясь к плосколежащим воротникам, хотя не только о них. Нужно правильно по модели запланировать внешний срез воротника в центре переда. Сначала нужно определиться с тем, разрезной спереди воротник или нет. До каких линий по вертикали он доходит. Иначе говоря, по линии втачивания до какого момента. До центра, до планки с застежками. Нужен ориентир, который поможет корректно запроектировать этот элемент. Этим ориентиром может послужить линия горловины и прямой угол к ней. Ничего более конкретного простого не придумать. Но как с самим воротником быть? Угол должен быть не менее 90 градусов в конце воротника. Низ воротника должен оставаться параллельным линии втачивания. Так что не стоит все планировать, некоторые вещи действительно проще оттачивать на манекене изделия. Лучше чуть в сторону центра отвести линию и чуть ниже, чтобы после окончательного понимания подходящей стойки подредактировать уголок. Одно точно, не менее 90 градусов к линии втачивания лучше в сторону центра отвести. Линия должна быть не менее параллельной по высоте к линии стойки, верхней линии чуть сглаженной в сторону повышения. Если от изначально кривизны линии втачивания придется провести изменения в противоположную сторону, линию низа надо провести не параллельно, а в согласованности с остальными участками выпукло параллельно линии горловины, а не воротника. Излишняя ткань собирается мелкими складками в сторону шеи, тем самым достигается большее прилегание. Но на самом деле высота стойки совсем небольшая, складки не так ощутимы, их не должно быть видно. Это неаккуратно. Но все же происходит отклонение ткани в сторону шеи, группирование большей массы ткани на меньшем расстоянии. Так могут быть представлены стойки для полной длины воротника, стойка для сходящей на нет к низу переда линии. Воротник со стойкой чертится следующим образом. На линии горловины отмечаются точки начала и конца воротника. Он бывает не сомкнутый как спереди, так и сзади, смотря где застежка. Параллельно в сторону плеча откладывается линия отлета желаемой ширины воротника. Далее от нее параллельно чертится линия стойки, причем высота стойки в двойном размере по толщине ткани. Чертится параллельно на это расстояние линии не от линии втачивания в горловину, а от самой широкой линии воротника, линии отлета. Она чертится параллельно всей длине или на заданном участке, плавно сходя на нет к заданной линии отлета. Затем нужно оформить угол спереди, округлость. Далее можно воспользоваться ножницами, скотчем, заново очертить все, можно графически сделать коническое заужение. Насколько это делать? Толщина ткани, высота стойки у всех различны. Можно ориентироваться на изначальную линию воротника до проведения линии дополнительной отлета и, разделив воротник на несколько участков, равномерно определить, насколько разница по ширине на этих участках. Проводить линии на меньшую ширину и каждую последующую от нее на такую же ширину уменьшать. Так линия горловины станет более прямой. Встает вопрос о том, как провести заужение воротника, как оформить стойку. На первом изображении видно, проводится параллельная линия, если это, допустим, на весь воротник. Такой же прямой угол в центре по спинке. Перед, на примере оформлен с прямым углом, может быть любой по модели. Линия будет дальше от центра, значит она шире. Линия проводится параллельно на высоту стойки по проведенному расчету, например, двойная толщина ткани. Далее воротник делится на равные отрезки для равномерности эффекта. В моем примере получается 6 частей. Воротник разделен на 6 частей. Можно разделить по линии втачивания горловины. Допустим, все отрезки по линии втачивания горловины, 6 штук, равны по 3 см каждый. Далее надо для себя отметить по изначальной линии отлета, сколько был каждый кусочек. В моем примере 3,2 начиная от спинки, потом, допустим, 3,6, потом 5,2, 6,8, 8,5 и ближе к центру переда линия отлета 3,3 см. Они не равномерны, потому что у нас неравномерная окружность. Дальше надо замерить, сколько каждый кусочек, фрагмент по новой линии отлета, которую мы будем изменять. Соответственно, от центра спинки начинается 3,3 и впереду переходит к 3,4 см. При этом на данном примере линия высота воротника везде одинакова. Обозначено, что это примерно 10
сантиметров. Далее видно, что, сохраняя прямой угол, надо исходить примерно из той же линии отлета, крайняя, что есть, жирным красным выделено. Отмеряем 3,2 сантиметра. Это прежняя линия отлета до того, как решили формировать стойку. То есть меньшее из этих двух чисел. На большей линии мы откладываем меньшее число. И изначальной точки горловины, откуда проводили разрез предполагаемый, проводим ту же высоту воротника 10 сантиметров. Это задается новая линия отлета. Она обозначена розовым пунктиром. После этого из новой точки отлета нам надо также взять меньшую из двух линий отлета. И циркулем замеряем, можно сантиметровой лентой, линейкой, меньшее число. Из линии горловины также отмеряем наши 3 сантиметра, тоже циркулем, линейкой, сантиметровой лентой. Между двумя имеющимися радиусами надо по касательной соединить высоту воротника 10 сантиметров. Это новое направление воротника. Соединяем точки, смотрим на линии, как они примерно были на воротнике. Если они были достаточно прямыми, так и продолжаем рисовать спрямленными. Если они были очень округлые, то совсем прямыми рисовать не стоит. Между прямыми и округлыми примерно что-то находим. Достаточно плавные линии, не надо никаких углов. Линия только начинает спрямляться, поэтому совсем округлыми делать прямыми не стоит. Соответственно, следующий отрезок также выбирается меньшая из двух линий отлета. Циркулем из последней точки сантиметровой лентой легче. Откладывается примерное положение ее. И также по горловине из последней точки 3 сантиметра отмеряется. Касательной они соединяются там, где между ними получается отрезок 10 сантиметров, высота воротника. Также они соединяются более спрямленными линиями, но имеющими некоторую округлость. И так все фрагменты. В итоге воротник получается более выпрямленным. Но линия горловины остается той же длины, в то время как линия отлета изначальной длины линии отлета воротника. Прямые углы по центру спинки остались. Если по переду был прямой угол, он сохраняется. Если были какие-то другие формы воротника, также рисуются по формам воротника. Если кому-то кажется это сложным, то это понять, один раз начертить. Дальше будет проще. Если какие-то совсем фигурные линии воротника, то, конечно, будет проще ножницами, скотчем. Каждый выбирает подходящий для данной ситуации вариант. Повторюсь, легче обладать знаниями по всем вариантам действий. Напоминаю, там, где линия была достаточно прямая, например, на спинке у кого-то она может быть к центру спинки ближе, может быть более спрямленная, в то время как у кого-то она может быть более округлая. Там, где линии воротника были более спрямленными, они по центру спинки, например, будут мало отличаться от изначальных линий. Там, где линии были более округлые, они станут более спрямленными. За счет того, что воротник мягкий, линия стойки не акцентна, особо незаметна. Это больше как перегиб небольшой совсем, а не как стойка воспринимается совсем. Именно схожесть линии втачивания воротника с линией горловины, чуть уплощенной, но все же еще вогнутой формы, дает такой эффект. Не забывайте о припусках и отзеркаливать нижние стороны воротника. Сшивая вместе части, не проходить по припускам продолжением линии в том же направлении. Отзеркаливайте угол, чтобы не уменьшить ткань для подгиба на большую длину. Вшивать же надо будет в обратную сторону в изделии. То, как воротник по центру переда образует стойку, чтобы она скрывала шов, рассмотрю в следующем ролике. Обещаю, перерыв будет недолгим. Надеюсь, вам было понятно. Попробуйте 1-2 раза сами отшить такие варианты, даже в макете, в одном слое, без дублирования. Вы сами прочувствовав, поймете, что все стало на свои места, и выкройки в данном случае окажутся уже ненужными для поиска. Спасибо за просмотр. До новых встреч!